период ликвидации аварии на Чернобыльской станции очень вся, по сути дела, участвовала в ликвидации аварии весь Советский Союз. Были люди, например, личный состав моего взвода, входили люди из Ульяновской области, были в составе нашей части люди из Западной Украины, люди с высоким чувством долга, с высокой чувством ответственности, добросовестно выполняли свои воинские обязанности. Часто приходилось нам обедать уже в тот период времени. Саркофаг уже был возведен, и уже на территории самой станции открылась их столовая по обслуживанию людей, которые работали непосредственно на Чернобыльской станции. Вход в эту столовую осуществлялся по талонам. Предъявляешь талоны на соответствующий там, на завтрак, на обед или ужин, и проходишь в столовую и можешь там бесплатно при помощи этих талонов покушать. В один из посе... дней посещения данной столовой я увидел яблоки, и была надпись, что это яблоки из Винницкой области. То, чтобы Винницкая область старалась как-то поддержать чернобыльцев. В один из других дней посещения этой столовой на столах абсолютно свободном пользовании лежал, находился мед. И как яствовало из надписи, что этот мед прислали трудящиеся Алтайского края. Черкасская область, Черниговская область привозили картофель. Черкасская область там провозила свежие продукты. Киев, Киевская область, привозили минеральную воду, сладкую воду, комбинат Оболонь в частности, тобто бы вся страна, весь тогда Большой Советский Союз старались как можно быстрее убрать и ликвидировать последствия Чернобыльской станции, все аварии, которые произошли на Чернобыльской станции.